Всем доброе утро. Сегодня у нас рабочий день. Павлика на субботу, на воскресенье отпустили работать дома. В общем, все смены, которые как раньше при коронавирусе, вот у них эта история была, все рабочие дни, которые выпадают на выходные или на праздничные дни, как я понял, то он будет сидеть, работать дома. И с одной стороны, мне проще, потому что готовить не нужно. Не то, что не нужно готовить, а готовить нужно, но нужно готовить, так скажем, вместе, на двоих сразу. Потому что мне его жалко, когда он ест, например, я что-то готовлю, он ест это, берет на обед, потом ест вечером, приходит с работы, потом утром снова берет то же самое еду. Ну, как-то разнообразие, хочется все-таки, чтобы хоть чуть-чуть, но было по питанию пошикарней. Конечно, не осетрина с черной икрой. Ну, например, там в один день картошка, на следующий день там макароны, в третий день там салатик, помидорчик, огурчик там с куриной грудкой. Ну, как-то так. И мне проще готовить и не заготавливать, так скажем, на 3 дня сразу на рабочих. Вот, поэтому сегодня он дома. Шикарная погода сегодня. Солнечная. Листья уже практически опали. Тишина и спокойствие. Видите как? И солнышко. И Марусенька. Так, Марусь, я тебя не отпускаю, потому что я сейчас отсюда ухожу. Ты у меня одна тут не будешь сидеть. Вот у открытого окошечка посидишь. Угу. Другая спит. Другая отдыхает. Так, у меня, короче, сегодня ночью приключилась история. Тарталетки, пельмешки. Ну, это мои собственные. Немножко поджарил их. Сейчас мы так покушаем. Ночью, значит, я сплю. И не могу понять, что происходит. Павлик работает на рабочем месте. Не будем ему мешать, уйдем в сторону. В общем, спим, значит, мы спим сегодня, значит. Ночью я просыпаюсь от того, что что-то щелкает. Знаете, такой щелк. Потом раз потише так. Щелк. И промежутки разные. Ну, сквозь сон, конечно, ты не понимаешь, ну, время, промежуток, да, там 5 минут прошло, либо полчаса, потому что ты в каком-то сне. Опять щелк. Блядь, думаю, что такое? Пришел, вышел сюда, вот так вот стою, думаю, может быть, там этот распределитель какой-то световой ленты щелкает. Потом, думаю, может быть, лампа вот это щелкает. Ничего не могу понять. Думаю, вчера у нас отключали свет, утром встали, ночью отключили свет, потому что все вот эти вот на микроволновке время было сбито. То есть здесь показывал какой-то там час утром с чем-то, или 2 часа с чем-то. Ну, думаю, что делать? Что щелкает? Не понять не могу. Думаю, может быть, что-то перегорело из-за того, что вот свет отключали. Ночью, думаю, может быть, микроволновка. Но микроволновка бы, наверное, думаю, пищала. Потом, думаю, может быть, печка. Ну, тоже вот то, что вот мы уже утром, когда вчера проснулись, свет, знаете, то включали, раз отключат. Какое-то время пройдет, полчаса, раз они свет дали, раз снова отключили. Ну, мы то, что могли, везде все выключали из розеток, подоставали. Потом, думаю, может быть, щелкает стиральная машинка, все-таки уже окончательно наебнулась, по-русски говоря, да, по-прямому. Ну, я же ночью не пойду сидеть здесь на кухне и слушать, что тут щелкает. Ну, я в туалет пошел, постоял здесь, посмотрел, тишина была. Лег там через какое-то время, опять слушаю, щелк. Думаю, ну ладно, но больше я стал переживать, что придется утром здесь сидеть днем и слушать, что тут щелкает. Потому что если это электрика, то если, не дай бог, нас где-то дома не будет, что-то замыкает где-то, да, и может быть пожар случится. Утром я встаю, как, я не знаю, пошел воду пить. Никакого запаха нет, хотя вчера был запах такой, знаете, немножко к вечеру пластика. Пластика, я на что-то почему-то не обратил на это внимание. А сегодня утром встаю. Этот красавец стоит у меня, видите, я его все уже отключил. Короче, перегорел. Вчера у нас Ирина Мылова с Васей были, мы вечером пили чай. И остатки воды я вылил
Не знаю, как так получилось. И, видимо, на автомате я его включил на вот эту штуку. Из-за того, что не было воды, он, видимо, вот эта сама херня, как она называется, вот правильно, вот это вот, блин этот, который нагревает воду. Он, видимо, грелся. И вчера вот появился, видимо, какой-то запах пластика. Вот. И, короче, чайник до свидос сказал. И вот он, видимо, щелкал как раз и не отключался. То есть вот то, что не было воды, он не отключался. Короче, чайник накрылся у нас медным тазом. На самом деле чайник изначально, когда мы купили, он был более-менее нормальный. Но потом вот это вот все из-за накипи я уже заколебался это все чистить. Я не знаю, какой чайник покупать. Я и лимонной кислотой. Вот буквально 2 дня назад я его чистил. Вот даже лимонку снова купил, потому что у меня старая закончилась. И снова, видите, вот того, что вода кипит, видимо, плотно крышка не прилегает. И все оттуда вот это вот идет. И, короче, накипь вся. Помимо того, что и вот это тоже все, что я мою, вот это тоже, вот это все накипь. И это не то, что грязь, а вот именно накипь. Потому что я вот буквально несколько дней назад это все мыл. И снова накипь. Помимо того, что чайник настолько стал расплескиваться, что стало попадать на столешницу. И вот видите, блин, как показать-то? Вот видите, столешница стала подниматься, вздыбливаться. От того, что здесь стоит чайник, вот этот, блин, выплескиваться вода стала, попадать сюда, и это стало разбухать. Не знаю, что с этим делать. Его же никак не прижать, наверное. Может, надо было чем-то проклеить сразу вот в этом месте. Ну, неважно. Уже поздняк. Что это опять сломал? А что-то мутный как-то. Мутный? Вот. Ну, нет, это не зафиксированный. Ну, короче, что я говорю. И в конце концов, Паша правильно сказал, его давно нужно было высвистнуть, выбросить, потому что он почему-то стал очень долго нагреваться. Вот мне дешевле, говорю, мне легче поставить вот кастрюлю, и кастрюля у меня вода быстрее закипает, чем он закипит вот здесь. Причем я помню, что мне еще, не знаю, сейчас, наверное, не смотрит меня Паша Ильин с Викой, со своей женой. Вот. Он говорил, что нужно почистить от налета. Ну, типа, потому что если там налет есть, вот этот вот накипь, то он тогда плохо закипает. Ну, я его чистил, он там трещал еще так, ну, кто давно меня смотрит, знает. Ну, бесполезно, все равно я там раз в неделю там чищу его, раз там, бывает 2 раза в неделю, в зависимости от накипи. Но, короче, вот это он всю ночь щелкал мне и не давал спать. Поэтому сейчас чайник мы будем вот использовать тоже кастрюльки. Да, и, кстати, вот эти вот пельмени вчера мы ели с ребятами, с Ириной и с Васей, и с Пашей. Вот эти пельмени, помните, которые я стряпал из заварного теста, очень вкусные. Ну, не знаю, как начинка, но я имею в виду, тесто вообще крутое. Причем я на самом деле ни разу не готовил тесто пельменное из заварного теста. То есть пельмени не делал из заварного теста никогда. Поэтому это первый раз то, что я попробовал. И вчера вот мы сварили. И действительно оказалось очень вкусное тесто, мягкое. Все, пошел на улицу за антибиотиком, ребята. Завтра у меня операция. Точнее, тогда, когда вы это видео будете смотреть, а мне ее уже сделают. С вами поделюсь своими впечатлениями. Сейчас схожу до этого, как называется, до аптеки, все вам расскажу более подробно, чтобы вы знали, если вдруг кто-то захочет то же самое делать, что и я. Какая сегодня хорошая, еще раз повторюсь, солнечная погода, сухая. Но сегодня это по прогнозу последний денек солнечный, потому что заканчиваются у нас солнечные дни, и все это превратится в слякоть, в жижу, в дожди и в пасмурную погоду. Поэтому хоть немножечко сегодня надо выйти. Вот прямо на 15 минут до аптеки, чтобы купить этот антибиотик. Единственная проблема, что все равно остался какой-то страх. Спасибо вам, конечно, большое за поддержку, но не знаю, что какое-то переживание все равно дикое. Но я вчера заходил еще раз на консультацию в
Dental визит. Я там буду делать. Еще раз все узнал. Сейчас вам все покажу. В аптеку схожу и все вам покажу и расскажу. Потому что вы там мне говорили про договор. Спасибо, чтобы обязательно был договор и все остальное. Все к вам прислушиваюсь, к вашим советам. Лишний раз то, что вы мне говорите, я спрашиваю. Там у врачей, у администрации. Вот, но в любом случае лучше перестраховаться, правильно вы говорите. Лучше еще раз что-то переспросить, потому что какие-то мысли есть у меня в голове. Что-то я мог забыть. Вы мне подсказали, и это спросил я в больнице. В общем, без вашей помощи никуда. Спасибо вам огромное. Ну, прибежал я обратно к дому. В общем, все купил. Единственное, что, значит, не знал я, что нужно покупать антибиотики. Вчера я, когда был в свою смену, ходил к своему доктору и к администратору. Вот она мне сказала: а вам антибиотики сказали, что нужно пить? Я сказал, что нет. Вот назначили амоксиклав 625 миллиграмм по одной таблетке 2 раза в день. Начинать нужно с дня операции, то есть у меня операция вечером, то есть утром она говорит: позавтракайте и начнете пить. Амоксиклава вообще нигде нет в Москве. Я не знаю, как в ваших городах. Говорят, что все отправляют туда, на Донбасс. Позвонил к врачам в клинику, сказали то, что можно взять другой антибиотик, Цифран СТ, вот такой Цифран СТ, 600 миллиграмм плюс 500 миллиграмм, но тоже по 2 таблетки в день. Получается, что мне нужно их будет пить перед операцией день и потом еще 3 дня после, для того, чтобы якобы быстрее заживало. Но не назначили никаких обезболивающих мне, потому что сейчас в аптеке курс 5 дней. 5 дней нужно будет пить. И Линекс, ну, в общем, после того, чтобы супрастин, одна таблетка, ну, что-то, это уже что-то другое. Это не важно. В общем, 2, сейчас вам покажу. Вот то, что подчеркнули, они, видите, амоксиклав 650 и Линекс. Но Линекс у меня есть, это пробиотик, у меня такой что-то есть дома. А вот антибиотик, короче, фиг, 2 я так и не смог найти. Не знаю, честно говоря. Еще знакомые в аптеке сказали, почему тебе не назначили обезболивающие, типа, ну, потому что все равно будет болеть, это вмешательство. Я говорю, я не знаю. Она говорит, ну, если будет сильно болеть, приходи, мы тебе, как бы, ну, дадим обезболивающие, и чтобы у тебя не болела десна. Но тоже, конечно, так же, как и я, и как все, сказали, что самое главное, чтобы прижилось. Либо это у нас уже какой-то вот внутренний менталитет человеческий, и мы просто действительно, вот я тоже, когда, кстати, учился в медицинском, нам тоже говорили, что, ну, типа, вот, нужно, чтобы приживалось, там, туда-сюда, что там большая вероятность, что не приживается. И, видимо, это наш с вами какой-то, так скажем, менталитет, который вбитый когда-то в 90-е годы. И мы с этим идем, потому что я не знаю, много ли людей делают импланты, либо нет. Но вот врачи сказали, что это прямо 1% на миллион сейчас, что у людей не приживается имплантант. Будем надеяться и уверять себя, что все-таки все будет хорошо, что он все-таки приживется. Без сомнения, я вам честно хочу сказать, что я переживаю. И не знаю почему, хотя мне сказали, что процедура это займет всего 15 минут времени. Но мне сделают микронадрез на десне, вставят вот этот штифт. И сейчас вам, кстати, документы там еще покажу. Штифт поставят и зашьют, значит, этот шовчик сделают, ну, или как он, ну, зашьют, в общем, эту ранку. И единственное, что доктор завтра сам, мне сказали, примет решение, либо это будет саморассасывающийся вот этот вот нитка, либо ее придется потом снимать. Это вот, короче, завтра вот такая процедура, за которую мне нужно будет заплатить 20 тысяч рублей. 20 тысяч рублей. Потом я с этим штифтом хожу через 5-6 месяцев, от 3 до 6 месяцев. От 3 до 6 месяцев я буду ходить с этим штифтом.
который будет, как это называется, прирастать к костной ткани. После этого мне нужно будет прийти, и мне установят формирователь десны, он так называемый, называется расширитель, за который мне нужно будет заплатить еще 5000 рублей. 5000 рублей это какая-то штучка, мне объясняли, типа как шайбочки. Она вкручивается вот в этот вот штифт и формируется лунка для того, чтобы потом туда поставить зуб. После этого, значит, спустя 1,5-2 недели я прихожу на слепок. Мне делают слепок. За слепок я плачу еще 3000 рублей. И спустя, как мне сделают слепок, сказали, где-то около 10 дней или недели, минус выходные, мне изготовят керамическую какую-то металлокерамическая керамика, имплантант, ну, в общем, какой-то имплантант. Имплантант из циркония, что ли, я не знаю, что это циркония, в общем, не знаю, что это такое, блин. Ну, сказали, что все южнокорейская система, что ортопед, врач мне все посмотрел вот эти мои снимки, которые делали мне на КТ, что выбрал вот эту систему, что она достаточно хорошая, одна из самых передовых сейчас в имплантации. И вот я вам сейчас показываю сумму. 55 тысяч рублей у меня вышло. Вообще это у меня со скидкой. Но видите, рентген сюда не входит. То есть рентген я еще платил. 55 тысяч рублей вообще стоит без скидки 65. То есть в клинике, в которой я уже лечусь, получается, они мне сделали скидку 10 тысяч рублей. 10 тысяч рублей. Также я спросил, что если вдруг, повторюсь, что если кто-то, просто я рассказываю, если вдруг кто-то решится, что если вдруг вы захотите вставлять зуб, вот в этой клинике они сказали, что эти деньги никуда не пропадают. Вот эти там 20 тысяч рублей, за которые я заплачу за штифт, который мне вставится, если вдруг, не дай бог что, эти деньги останутся в клинике. Естественно, что наличкой мне никто ничего отдавать не будет, но это, так скажем, на другие процедуры, исследования, например, ну, сделать какой-то мост. Вот помните, кто-то из вас говорил, что 2 крайних зуба стачивать и делается полноценный мост, как бы вставляется 3-й зуб. Ну, так скажем, худший вариант. И еще я хочу сказать, что там Андрей писал, зритель, давно он не писал, но тоже говорит, что тоже нужно ставить и туда-сюда. Единственное, что я точно знаю, сам читал, и врачи говорили, что нельзя затягивать с установкой имплантанта, если вы хотите, потому что на это дается небольшое количество времени. То есть после того, как выдирают зуб, должно пройти там что-то, например, сейчас уже не помню, что-то около года, либо 2 лет. Это максимум. Потому что происходит такая система, что когда зуб выдирается из полости, челюсти, да, из верхней челюсти, например, либо с нижней, образуется лунка, которую врачи ждут для того, чтобы поставить имплантант. Восстановление костной ткани происходит. То есть она как губка, грубо говоря, выдрали, осталась такая лунка прямо в челюсти, да, где зубы стоят. Потом она восстанавливается и становится ровной. То есть она заполняется. Если проворонить это время, то тогда нужно будет вот эта вот костная ткань, которая, допустим, ну, она одинаковая становится, она начинает в этом месте истощаться. То есть становится более тонкой, дугообразной. И если захотите ставить имплантант, то еще придется и костную ткань наращивать. Это еще плюс деньги, и это еще сложнее операция. Поэтому нужно успевать все это делать. Ну или в других случаях, кто не хочет этим заниматься, то есть вот устанавливаются типа мостов, но это депульпируются 2 соседних зуба, если зуб жевательный, участвует в жевательной функции жевания, да, на него большая нагрузка, то депульпируются 2 зуба крайних, где зуба нет, стачиваются и делается коронка. То есть, грубо говоря, на 3 зуба одевается, и посередине, где зуба нет, туда еще, ну, как бы, ну, вы поняли, да, что происходит. Не знаю, как объяснить. Вот, поэтому, короче, вот такая вот история. Вот, завтра операция. Блин, ну, буду надеяться, что все все-таки будет нормально, потому что как-то, вот я не знаю почему,
Вроде всегда я как-то более просто отношусь ко всему этому, а здесь прямо себе не то что накрутило, потому что многие, я говорю, что не многие, ну там с кем разговариваешь, и вы тоже писали, что там очень часто не приживается, очень часто не приживается, очень часто не приживается, а врачи, видите, совершенно другие вещи говорят, что это раньше, когда только вот это стало модно делать имплантанты, так скажем, врачи, которые не умели и не знали, как это делать, они ну, хотели зарабатывать деньги. Хотели зарабатывать деньги и говорили, что они это делают. И поэтому что-то где-то какие-то проводились неправильные манипуляции, и зубы из-за этого, вот эти штифты, они вылетали, не приживались. Мой врач, как мне сказали, что он профессор и уже занимается больше 10 лет этими имплантантами. Вот, и мой врач, который лечащий, он вот этого сам говорит, что я сам у этого лицевого хирурга сам же, говорит, себе и ставил этот имплантант и показал, как он выглядит. Ну, в общем, врачу своего я доверяю, потому что я к нему хожу лечить зубы. А того, естественно, человека, что лицевого хирурга я ни разу не видел, не знаю. Ну, в общем, буду доверяться целиком и полностью врачам завтра. У нас во дворе полно каштанов, вон все опадают. Вот лежит каштан. Ой, вот раскрылся, видите, он в таких штучках растет. Ой, как вам показать, вот так вот он закрыт. И потом падает вот с деревьев, вот это каштаны с такими лапами, с листьями. Такое зернышко. Потом это жарят. И, ну, конечно, я думаю, навряд ли здесь подбирают. Но в Москве очень много каштанов, но зато продают по таким ценам в парках. За стаканчик жареных каштанов, кстати, ни разу не пробовал. Не знаю, как они на вкус. Если кто-то пробовал, напишите. Напишите, скажите, как это. На что они похожи, на какой орех, либо, не знаю. Каштан. В офисе совместно со столовухой. Паша сегодня работает. Вот я почему и говорил, что, по-моему, в начале влога я сказал, удобнее, когда он дома. Потому что позавтракали мы одним, поужинаем, пообедаем мы другим и поужинаем третьим. По крайней мере, еда не будет надоедать. Ой, Паша говорит, какое-то у тебя волнение, а оно никуда почему-то не девается. Я действительно переживаю. Переживаю, потому что вас чуть повыше, чтобы было все видно. Ну, потому что, во-первых, незнакомая процедура, и много что наговорили все подряд. Ну вот, поэтому как-то это все в голове сидит. Ну и Паше спасибо за поддержку, родителям, и, конечно, вам, зрителям, что вы поддерживаете, что написали там во влоге, где я рассказывал вам про этот зуб, что все будет хорошо, не переживай. Конечно, это поддержка, это много значит. Поддержка много значит, это однозначно. Я готовлю на обед уху. Ну, наверное, это не уха, потому что уха так не готовится. Скорее всего, это будем считать, что это рыбный суп. Из консервы пообедать чего-то жидкого. Кстати, есть люди, которые вообще жидкое не едят, не любят и не понимают. Не знаю, едите вы суп вообще или нет. Вот у меня невестка моя, она вообще супы практически не ест. Она их не понимает. Я почему-то люблю суп жидкий, обязательно должно быть. И для пищеварения, как мне кажется, что суп всегда хорошо, чтобы кишечник хорошо работал, перистальтика. Не понимаю свою жизнь вообще без супа. То есть как без мяса, так и без супа не понимаю. Не воспринимаю, точнее сказать, обязательно. Вот это не то, что сухомятка, а помимо вторых блюд каких-то хочется, чтобы и супик был какой-нибудь хотя бы простенький, но чтобы был. Я готовлю, не знаю, все наоборот. Я сначала кладу лук, нарезаю его просто. Пока вода закипает, я
Вот туда его нарезаю, и образуется такой вкус, бульон луковый. Еще, кстати, очень часто мне стал попадаться вот этот французский луковый суп. Ни разу его не готовил, если кто-то готовил. Напишите в комментариях, как он на вкус, чтобы не получился как с тем злополучным, как он называется, салатом «Седьмое небо». Когда вроде бы все вкусно должно быть по ингредиентам, а в итоге получилось не очень. Вот. И Павлик там что-то кто-то написал, что типа... Наташа бабуля написала, что типа извиняюсь, но когда Павлик показал ингредиенты, я сразу поняла, что типа салат будет говно. Ну, во-первых, это не Павлика рецепт, это действительно мы его нашли в интернете. Это действительно такой салат был в «Седьмом небе». Это состав от шеф-повара «Седьмого неба». Поэтому тут Павлик ни в чем не виноват. Я его не защищаю, потому что это действительно оно так и есть. Нарезаю произвольно картошку. Хочешь кубиком. У меня сейчас в этот раз какая-то типа... Что-то типа соломки. Обязательно кладу ее в воду, чтобы она немножко смыла вот этот лишний крахмал, который никому не нужен. В драниках этот крахмал можно поесть. Это я очень вкусно недавно делал драники. Без мяса. Хотя я люблю, чтобы начинка была еще там мясная. Но что-то как-то я фарш не разморозил. И на скорую руку, потому что хотели одно готовить, а потом получилось в итоге другое. Не знаю, как у вас в ужин происходит. У меня так частенько бывает. Планируешь одно, а в итоге... Я говорю: Паш, давай драники сделаем. Он говорит: ну давай. И сделали драники. Быстренько картошку натерли. Ну, я натер. Быстренько пожарил. Кстати, не использую никогда никакой муки. У меня только картошка и яйцо. Все. Если, конечно, кому-то интересно, могу как-то показать, как я эти драники делаю. Причем я в этот раз их сделал потолще. Обычно они у меня как оладушки такие. Узенькие получаются. А тут я их сделал, они у меня такие, знаете, как котлетки. Вот, как котлетки. Ну вот картошку, все, я сейчас обязательно под водой промою. Пока тут у меня все варится, я все это, у меня эта картошка немножечко, так скажем, лишний крахмал отдаст. Хотя у Паши папа не верит, что картошка может отдавать. Вот ты типа ее, говорит, промыл, и все, крахмал уже никуда не денется. А поры в картошке? Из нее же тоже точно так же выходит, вот как мы пальчик можем проколоть, да, и оттуда идет кровь. Также из картошки крахмал выходит, потому что там же картошка, она пронизана вся. Вот, поэтому я обязательно это делаю. Буду готовить в этот раз суп из горбуши, который мы покупали. Сейчас, кстати, мы посмотрим, как она выглядит. Консерва. В Чижике. Потому что вот эти доброфлотовские все истории, они хорошие оказались. Ну, достаточно, мне кажется, большие куски мяса. Сейчас я вам покажу. Так вот консерва выглядит, натуральная. Водичка. Сейчас мы эту воду сразу вот сюда. Что? Покажи, нет. Так я воду пока еще выливаю. Сейчас, чтобы было лучше видно. Водичку я всегда, кстати, выливаю. Тем более, если это там без масла. Есть, знаете, в масле, а есть вот чистый продукт. Если она сварена, то если масло есть, то, например, только из рыбы. Вот такие хорошие, большие, вроде как кусочки. Вот сейчас мы... Смотрите. Ой. Ну и довесок, конечно, есть. Но как-то мы с вами готовили рыбный суп. Я сейчас вот эти все косточки, которые внутри есть, они хоть мягкие, но все равно все вот это вот я, короче, повыбрасываю. И сразу буду класть в кастрюльку. Напишите, кстати, как вы готовите рыбные супы. Супа или супы, как правильно называется. Вот. И потому что я готовлю так своеобразно. Никогда, когда в Перми жил, так не готовил. Так у меня готовит папина сестра, которая здесь вот в Москве одна из живет. И вот она так готовит суп. Мне кажется, что он вкусно получается.
Так вот руками, руки, естественно, что у меня чистые. Все, картошечку я промыл, залил холодной водой. Еще раз вам покажу, как банка выглядит. Называется Дикое море. Кстати, на будущее можно знать, что спокойно брать на салаты на какие-то. И можно использовать хорошая фирма, хорошие. Знаете, бывает, купишь, там одна вода, жижа и какие-то обрезки рыбы там, либо еще что-то. Это ничего, нормально. Хорошо. Так, сюда я сейчас еще натру морковку. Очень интересная морква, да? Вот я, кстати, когда жил в Перми и потом приехал сюда, для меня было дико, как можно в уху положить морковь, например. Там другие какие-то ингредиенты. Для меня рыбный суп, либо уха, это вот лук, консерва какая-то, картошка и все. На этом весь суп из рыбы или рыбной консервы заканчивается. Но когда ты переезжаешь в какую-то местность, в другую жить и живешь очень долго, ты обрастаешь вот этими рецептами, другими вкусовыми качествами, и уже тебе кажется, что это абсолютная норма. Абсолютная норма, и уже ты это делаешь каждый раз. Так, морковка. Как свинтус. В общем, сломался у нас. Выбросил я, высвистнул этот чайник. Теперь мы без чайника. Без чайника. Кстати, там я потом еще расскажу в другом. Не знаю, досмотрите вы просто это видео. Нет, там есть один зритель, Александр, который вчера я рассказывал Ирине Мыловой, который говорил, у тебя очень красивое видео, очень все хорошо, все очень интересно, но вот качество видео страдает. Тебе бы хорошую камеру. Я говорю, ну, с чего эти деньги взять, потому что монетизации сейчас нет. Он говорит, ну, пусть зрители помогут, у тебя же много зрителей. Я ему написал, начни с себя. Поэтому номер карты я специально прикреплю под этим видео. И буду ждать первый, как это называется, как это будет, не перевод, а как-то пошмодное слово. Ну, типа первый донат для того, чтобы купить хорошую камеру. Кто хочет помочь на развитии канала, кто сколько может, переводите. Будем с вами копить деньги на квадрокоптер. Хочу купить квадрокоптер, чтобы мы в следующий раз, куда с вами поедем, чтобы это было интересные кадры, чтобы были. Но опять вчера, когда мы с ребятами сидели, с Ириной Мыловой, начнешь говорить про сиденье, буду тебе говорить, что ты попрошайка. Поэтому раньше с помощью донатов было проще. То есть по чуть-чуть, понемножку, но $100 за год копилось. А сейчас я отключил монетизацию, смысла особого нет в ней. Потому что объясняю, что авторы с России сейчас никаких денег не получают. А YouTube, если ты ставишь монетизацию, все равно ставит эту рекламу, а куда эти деньги уходят, неизвестно. Какому-то папику в Америке, по-моему, или еще куда-то. Ну, здесь надо, так скажем, либо включать какую-то, как это, Паш, называется, история, с какой-то фирмой работать, либо с помощью зрителей, которые щедрые могут быть, донатами, покупать те или другие какие-то эти. В общем, пока в пару видео я, конечно, скажу, что начинаем сбор. Но кто сколько... Я сколько, кстати, когда-то как-то спрашивал. Редко кто отправляет. Понимаешь, сейчас трудная жизненная ситуация у всех людей. Не только у меня и у других людей. Вот. Поэтому здесь вопрос не в том, что нам на еду нужны деньги. А в том, для того, чтобы купить нормальный квадрокоптер, для того, чтобы, если куда-то мы в Владикавказ поедем, в горы, в Крым, или еще куда-то в следующем году, либо еще где-то по Москве ездить, какие-то смотреть усадьбы, еще что-то, то, конечно, кадры совершенно другие будут. Совершенно по-другому все это будет выглядеть. Поэтому, если кто-то сможет, ссылка в комментарии под видео. Буду нескольких видео подряд говорить в начале видео об этом. И вот в донатах на Сбербанк карту отправляйте, пишите, что там на квадрокоптер 50 рублей, на квадрокоптер 5000.
на квадрокоптер 50 тысяч. Как он мне сказал, это, по-моему, Александр, у каждого свой типа кошелек, каждый по-своему поможет. Но просто когда люди начинают говорить о каких-то качествах видео, наверное, все-таки будешь ждать от этого человека донат не в 1000 рублей, не в 50 рублей, а в намного больше должно быть, так скажем, чтобы быть впереди планеты всей. Начал говорить об этом, значит, как сказал А, значит, нужно говорить и делать Б. Но хочу сразу сказать, что квадрокоптер, вот у нас у знакомых есть, у друзей в Петербурге, они тоже ездят там по всяким местам, но у них влогов нет. Они так просто для себя снимают, семейное хом-видео. Вот. Мы узнали, какой у них среднестатистический квадрокоптер с хорошей камерой, который снимается, и можно ее вот так вот просто ходить снимать, стоит 50 тысяч рублей. 50. Поэтому вы должны сами понимать, когда люди говорят о том, что у вас такое плохое камера или еще что-то. Во-первых, это лайв-канал, раз. Во-вторых, для того, чтобы его купить, нужно понимать, да, что все-таки в жизни это все стоит не копейки. Не копеечки, и даже не 2. И у каждого человека есть свои какие-то расходы. Не только купить квадрокоптер, а, например, вставить зуб за 55 тысяч рублей. И другие есть расходы, поесть, попить и туалетную бумагу купить. И за свет, и за воду заплатить. И одежду купить. И за машину заплатить, и за стоянку. И за бензин. Поэтому мне очень нравится, когда так много советчиков. И самое главное, что я говорю, так начните с себя. Я ему так и сказал, начните с себя. Если вы такой активист, возьмите, пишите, вот люди, зрители пишут, напишите просто зрителям Александр. Любому человеку, вот кто там пишет, напишите. Давайте скинемся Олегу на хорошую камеру, чтобы мы его смотрели в хорошем качестве, с хорошими картинками. И, пожалуйста, возьмите. А то я говорю, будьте моим продюсером, будьте моим спонсором, отправьте мне деньги, я куплю и буду вас благодарить в каждом видео. И говорить, что это вы мне прислали. Эти деньги на эту камеру. Поэтому посмотрим. Я как-то просто просил куда-то, я сейчас уже не помню, когда донатов что-то у нас тоже маловато было. Я просил, на что-то мы собирали, ну, отправляли девчонки, мальчишки, но очень, так скажем, в сжатом виде. То есть, например, если бы каждый из вас, вот вы смотрите, сколько там, например, 300 человек смотрит видео, да, 300 человек по 100 рублей. Сколько это уже будет? Это уже будет 30 тысяч с лишним. Если хотя бы просто по 100 рублей отправить донат. Кто-то может 200 отправить рублей, кто-то 500, кто-то 1000. Но на самом деле это не такие большие деньги. Вот так вот, если подумать, раз в месяц скинуться по 100 рублей 2 раза в месяц. Вот по 100 рублей получится у нас уже с вами 60 тысяч рублей. На 60 тысяч рублей мы пойдем с вами покупать вместе квадрокоптер. С хорошей камерой. Вот и все. Че, разве вам жалко 100 рублей для меня и для Паши? Вот 300 человек, например, смотрят. Кстати, хорошая идея, да? Я бы отправил бы 100 рублей, 200 бы отправил, правда. Если бы кому-то нужно было отправить 200 рублей. И мы так помогали, кстати, многим ребятам, когда сидели при коронавирусе, и многие сидели дома и не имели никаких денег. Мы отправляли там зрителей, которые смотрели на Аклайфе. Он, кстати, нас спас в свое время от этой грусти и печали. Мы отправляли по 200 рублей, по 150 рублей те, кто там транслируется, и нас развлекали, потому что я сам прекрасно понимаю, что это работа блогера, это не просто так взять и посмотреть. И понимаю, что 100 рублей на самом деле, 200 рублей для нас это, ну, копейки. Взять и перевести 100-200 рублей. Зато какое дело большое вместе совместное мы сделаем, чтобы вы сейчас понимали, что я не попрошайка, а проецирую ваши мысли, которые на той стороне находятся. Вот, например, зрителя. И в голову мне пришло, что ну разве это много 100 рублей? Не так много. Или 200. У кого-то, может, побольше будет. И вот такие будут кадры. Куда-то мы с вами будем ездить, смотреть и снимать все это с высоты птичьего полета. Какие-то видео. В самых каких-то лохушных каналах есть квадрокоптеры, а у нас с вами нет. Ну как так? Поможите, чем можете.
Ссылка будет под каждым видео, буду об этом говорить, напоминать, потому что, может, кто-то до конца не досмотрит. Ну, с Божьей помощью, с помощью зрителей можно собирать, я думаю, эти деньги. Я правильно, да, Паш, посчитал? Если 300 человек по 100 рублей, это 30 тысяч. А если по 200 рублей, то получится 60, и нормально хватит на все. Так, посолил, поперчил. И я хочу добавить сюда все-таки какую-то крупу. Рис вот этот вот добавить, либо булгур. А то, что мы добавляли в прошлый раз, не хочешь добавить? А что мы добавляли в прошлый раз? Барилу клёцки или что-то Так, такое. не клёцки, так я тебе говорю, рис вот этот вот, как он называется, вот такой. Очень, кстати, вкусная штука. Ой, это не то, а где она? Вот, очень хорошая штука, кстати. Как рис, но только это я вам как-то показывал. Ризо, видите, так и написано от Бариллы. Очень хорошая штука. Кому рис нельзя, либо еще что-то. Прямо вот такая бомба. Отличный заменитель. Кстати, даже видел рецепты, что с ним и плов готовят. Поэтому я вот сюда вместо крупы прямо, ну, такие две небольшие горстки добавлю. Кто-то готовит как основное блюдо, там, типа как ризотто вместо риса. Просто многие рис не едят, особенно у кого бывают там запоры, проблемы с кишечником или еще что-то, рис же он закрепляет, а иногда рис хочется, поэтому мы вот нашли такую штуку, называемую рис из чего? Из макаронных изделий, вот такие, видите, прямо рисинки, прямо самые настоящие рисинки, ощущения, видите, а на самом деле это просто мучная продукция. А можно к вам обратиться? Да. А можете поставить кастрюлю? Чаю хочется, можете поставить Кстати, я кастрюлю? сегодня начал кипятить чай в кастрюле, как раньше в студенчество. И сегодня я наливал в кружки воду с помощью половника. До чего мы докатились? Ну, я, конечно, наверное, сам виноват. Вчера просто по случайности как-то нажал. И ночью-то я понимаю, что вот это все щелк, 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 щелк. А что щелкает, не могу понять, не мог понять, что это такое щелкает. И всю ночь я вот так вот вроде спал, а вроде бы не спал. Хорошо, что ничего, ребята, не загорелось. Представляете, если бы этот чайник нахер загорелся бы ночью. Это был бы просто пипец. Просто жуть была бы. Как бы купался, я не знаю. Ой. Поэтому вот сейчас в кастрюльке закипятим воду и будем пить чай. Сейчас закажем. Да? Заказать надо чайник. Да ладно. Может так? Будем так кипятить. И, кстати, одну историю тоже быстренько расскажу вам уже под конец влога. Ну, в общем, вы поняли, в принципе, сейчас это все сварится. Я еще раз подсолю, если где-то что-то не понравится. Яйцо не буду в этот раз добавлять. Просто добавил соль, перец молотый и несколько лавровых листочков. И все. И вот этот вот рис. Была история, быстро рассказываю. У нас подруга есть, которая в Перми живет. У них свой частный дом, построили баню. И она, я говорю, что тебе привезти? Но она нас часто принимала там, и меня принимала там в Перми, когда я прилетал ночью, неудобные рейсы были, я у нее ночевал. Прямо около Большого Савина. Дом. И она говорит, привезите мне самовар. Ну, вот в советское время, помните, были самовар, который электрический, такой в розетку включается. Мы нашли у каких-то бабок здесь на заводе, купили. Завод, не помню, как он называется. Квант. Это здесь у нас в Алексеевском районе Квант. Они вынесли нам этот чайник советского времени. У многих он был в розетку, который включается и кипятится с помощью такого там нагревателя, такого круглого. Внутри самовара. Мы его притащили, слушайте, включили, закипятили воду, работает, все отлично. Я потом смотрю, там такой слой накипи. Просто я говорю, ну, Паша, это неприлично, ну что ж мы повезем, вроде сверху блестяще, а внутри такой пиздец, что просто вообще не понять что. Мы сходили, купили этот антинакипин, поставили его, он у нас прокипятился. Это значит, у нас, видимо, начало отходить накипь. И у нас просто было короткое замыкание в квартире. У нас как шандарахнуло здесь просто, вот на самом деле, просто взрыв был, просто, я не знаю, такой силы, что аж в ушах звенело. И хорошо, что сразу вырубился свет, пробки повылетали, все там, все эти, как это называется, счетчики вот эти опустились.
И это все побежало просто со всех щелей, там вода побежала. Видимо, там, где была накипь, он еще как-то предохранял вот эту всю историю, там, где идут провода, которые уже сгнили 1000 раз. А накипь подпала, и все это, короче, видимо, на оголенные где-то провода. Я представляю, если, не дай бог, мы бы притащили бы этот вот самовар, не проверили бы здесь в Москве, они бы там включили бы этот самовар в бане, и из-за нашей вины, из-за этого гребаного самовара сгорела бы баня. Представляете? Вот это была бы история. Жуть. Жуть.